Стихи надоели до жути, постоянно это мура. И когда спать ложусь я, и когда поднимаюсь с утра, стихи, стихи, бесчисленности, как уколы, как ножи, как штыки. Все это как-то немыслимо, странное дело, стихи. Снова они рвутся, о боже, в голове мои стихи запели, а бумага как царь, как вельможа, а слова будто царская челядь. Ложатся на бумагу услужливо или строятся просто в ряд. Теперь слова — это бандиты с оружием, а бумага в виде их главаря. Или слова — это солдаты израненные, а бумага — их поле брани. Идут они оголтелым восстанием, разворачивается кровавая баня. Можно сравнивать слова с чем угодно, все же рвутся они, как дети, а бумага принимает роды, чтобы больше их было на свете. Не могу больше так, перестаньте. Стихи вечные бумеранги. Ну какое же все же несчастье, когда пустой лист бумаги. Так, одна, да? А втыкаться, а где тут этот закончил? Ну, ты его затоптал. Бродил, бродил вот, с ним. Вот, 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 вот. Спасибо, Рома. Руки трясутся. После парня, видать, не после своих стихов. Хотя мы... Давай еще чуть-чуть. Ну, я не знаю, позитивно, не позитивно на суд. Две или одну? Поиграй сначала, потому что гитары нет. Почему? Это же Олег гитара. Да-да-да. Олег шла у тебя. Возьми покрути вот. Да. А. Выкрути. Вот там есть регулятор. О, пошло. Да, теперь есть. Да сыграй, но просто если они не длинные, то длинные. По панку сегодня. Время нас ищет, убегает из рук, превращая в границ детскую мечту. Мир над нами трещит суетой каждым днем, но я верю, душа нас научила летать сквозь пыли и облака, сквозь созеркальный путь. Нашел ведь кто искал, а ты остался тут. И вот пока ты жив, дорога впереди, дорога вера жив, и лабиринт внутри, и лабиринт внутри. Время стало хитрить. Уж твой подоспел, и ты уже старик. Время верный мой друг, он закроет глаза, но мы останемся тут. Мы откроем сердца, мы покажем вам шоу, мы научим вас жить. Оставайтесь, друзья, наше время пришло, наше время пришло. Зеркальный путь нашел ведь кто искал, а ты остался тут. И пусть пока ты жив, дорога впереди, пролеты этажи и лабиринт внутри. Спасибо. Давно такой толкуй живой не видел.